Донедавна вона шукала просвітлення в Індії, малювала картини, займалася йогою та ніжилася під сонцем. Сьогодні ж вона кардинально взялася не тільки за душу, а й за тіло. Наталя Могилєвська, сніданко з 1 плюс 1» в прямому ефірі. Добре утра вам. Що присходить? Що... Чому не пайом? Почому ні панівав. Да? А Доброе нету? утро! <свят> Наташ, классно выглядишь, на самом Спасибо. деле. Мы хотели бы, на самом деле, поговорить, конечно, о творчестве, о песнях, о как голос просыпается, утром не просыпается. А на самом деле мы сегодня будем говорить, и это, это правда, эксклюзив для зрителей Снегданского Задырного мы будем говорить о здоровье и о похудении. Классно выглядите. Да, что, можно. А что происходит в твоей жизни? Как так получается? А, сейчас, а, ты знаешь, я не думала, что тема на похудение кажется животрепещущей uh -huh. для всей страны. Я э, э, пошутила, это была определенная ирония с моей стороны, mm -hmm. да? э, о том, что мне действительно нужно худеть, об этом знала вся страна, а что мне пора худеть, и вся страна мне писала, наташа, пора То худеть. Есть Наталья Могилевская, и себя я на этой пищи... песни... нет, давай, нет, давай прямо, извини, <как> э, давай прямо, Наталья Могилевская считала себя толстой. Я, не, нет, толстая никогда не была, слава богу, но все равно у меня было достаточно много лишних килограмм. Причем я, ты знаешь, э, как многие, наверное, мамы семейства Украины, в основном уделяла внимание скажем так я увлеклась продюсированием я очень много помогала молодым артистам очень много поставила артистов на ноги но в это время как нормальное малое семейство я естественно забывала о себе мне было все равно как я выгляжу и где-то в какой-то момент я подхожу к зеркалу и говорю это я а скажи это я это я это вспомнила о том что я артист о том что я должна быть в форме о том что на меня равняется Страна, что на меня смотрят очень многие женщины. И я должна быть примером. Наташа, а ты себе нравилась э, всегда в зеркале? Ты знаешь, э, это тоже такой интересный вопрос. Ведь у меня характер очень жесткий. Для меня похудеть – это не проблема. Но я занимаюсь йогой последние 7 лет, и я понимаю, что женщина не может худеть через вот такое вот насилие. Я возьму и сделаю. Uh -huh. э -э важно оставаться счастливой, важно оставаться гармоничной, важно оставаться радостной. А для этого нужно сделать гораздо более сложный конштюк. У меня на днях был спор с подругой. Она говорит, ты сначала похудеешь, и потом будешь счастливой. Я говорю, нет, сначала стать счастливой. В любом весе, в любом возрасте, а уже потом ты, естественно, будешь худеть, заниматься здоровым образом жизни и так далее. Так вот, я не худела до того момента, пока не почувствовала себя счастливой. Важно жить, важно быть счастливым, важно просто... Ты знаешь, я тебе скажу больше, что э, я был во Львове, вот буквально приехали с э, форума к нему и, вот, и одна женщина подошла Львовской и говорит, э, вот, Наташа худеет, а, и вы тоже туда же. Вот как-то она связала. Хотя а перед этим Катя Сачья была в эфире и сказала, что давай, давай, что мы будем делать. Но, Наташа, на самом деле, как сделать так, чтобы не просто похудеть, хорошо выглядеть, и одновременно быть здоровым? Потому что мы понимаем, что похудение, это на самом деле шоковая терапия для организма. И это будут и минусы, это будут и плюсы. Ты знаешь, самая древняя медицина китайская, 4,5 тысячи лет. Если ты приходишь к китайскому доктору и говоришь, у меня болит здесь, здесь, здесь. Он тебя отправляет домой и говорит, нет, спрашивает, как вы спите, едите, тренируетесь ли? Вот. И говорит, идите домой, начните нормально спать. Угу. Это ни много, ни мало. 6-8 часов, да. не меньше, не больше в день. Нормально есть. Это ни много ни мало. Это 3-4 раза в день. Какими-то небольшими порциями обязательно нужно кушать. Должен быть завтра, должен быть обед. И тогда ужин будет нормального размера. Что у тебя. Да. Что, по... холодиль... И... Что, И... Холодиль... что у тебя в холодильнике? Прямо... А... У меня в холодильнике есть все абсолютно, потому что утром я ем углеводы, фрукты, каши и так далее. До двух часов дня могут быть любые углеводы. Я себе ни в чем не отказываю. Ягоды, вот сейчас было прекрасно. Потом нормальный обед, он может быть самый большой. Там может быть и птица, и рыба, и мясо. Ну, я, допустим, к мясу так отношусь как бы аккуратно. Я думаю, что скоро я вообще перейду, наверное, на вегетарианство. Но, может быть, мясо это нормально. И белки во второй половине дня. Белки ага. – это яйца, орехи, сыры, очень много видов сыров, особенно такие легкие, там, адыгейские, моцарелла. И это рыба. Все это может быть во второй половине дня. То есть есть, конечно, ряд заблуждений. Если голодные голодный, на ночь съем яблочко. Ни в коем случае. Яблоко – это углевод. На ночь яблоко нельзя? Это углевод. Ни Боже. в коем случае. Лучше съесть вот такой кусок рыбы. И тогда ты похудеешь. А какой рыба? Рыбам любая, может. Нет, есть жирная, есть не жирная. Ну, конечно, есть очень жирная, но там ну, лосось может. Вот Людок к нам присоединяется. И, кстати говоря, да? вечно худеет. Вечно худеет. Это классно, это животрепещущая тема для страны. Мне очень понравилось то, что вы сказали очень точно. Вот я возьму себя тоже на заметку, что нужно быть счастливой, а вот потом начинать уже худеть и приводить организм в стресс. Лучше не надо. Люди делать наоборот, я себя ненавижу, и поэтому я похудею чтобы себя любить. Нет. Я себя люблю, и потому я похудею, чтобы себя а -а -а. любить. Ну, нужен экспресс-метод от Натальи Могилевской. Ну, вот я думаю, мы успеем, наверное, еще посмотреть. Да, 15 секунд, 15 секунд. 15 секунд, но вот смогут потом увидеть наши зрители полный клип и взять себе на заметку. Кстати, там уже и в Фейсбуке есть свои, своими вариантами. делятся зрительницы с вами, вот как еще можно худеть, что то ты поднимать на руки. Я вам скажу пошинка. Про пошинка, пошинка. Дю, дю, Значить, пошинка. В следующий раз ждемо в да. гості, а Руслан ще раз вас взвесить. уже в платі. Спасибо большое. Ну а ми завтра з вами зустрінемося о 6.45, а вже одразу після сніданку не, поп... не пропустіть 4 весілля. І ввечері а, вже о 17.10 чергу серію мелодрами заборонене кохання. Бережіть себе і Україну. Там Малечко сніданок з інтердин. Всім доброго ранку і паного дня.